Больше всего лайфхаков и всяких интересных приемов у нас удалось реализовать в санузле. Тут вот такая подсветка. Плитка вся керамическая покрашена. Здесь была старая, я вам покажу, как это выглядело до. Ее зашкурили, прогрунтовали и покрасили краской в 2 тона. Организовали вот такое вот место хранения. Такой удобный, очень скрытый шкафчик. Ванна получилась у нас вот такая. И чуть не забыла рассказать про красивую плитку на полу. Катя красила ее руками, выклеивала скотчем малярным специально вот эти узоры и 2 цветами краски выкрашивала страшную, старую, некрасивую плитку. Здесь можно, например, корзину для грязного белья. Вот. И машинка тоже поместилась в санузле. На маленькой площади очень много всего разместилось.